Вау, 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 вау. Ребята, а вы знаете, как собака стала другом человека? Об этом будет и наша история. А сейчас будет сказка. Давно-давно в лесу жила собака. Одна денешенька, скучно ей было, захотелось собаке друга себе найти. Только такого друга, который ничего бы не боялся. Встретила собака в лесу зайца и говорит: Заяц, заяц, давай дружить и вместе жить. Вау. «Давай», — согласился заяц. Вечером нашли они себе местечко для ночлега и улеглись спать. Только легли, услышали шорох. Бежала мимо мышка. Начала собачка лаять: «Гау, гау, гау, гау!» А зайка испугался, говорит: «Тише, тише, ты что? Волк услышит, придет и съест нас». Ого-го, думает собачка, ну и друга я себе нашла, трусливого. Пойду я тогда волка искать. Волк, наверное, ничего не боится. Встретила собачка волка в глубоком овраге и говорит: Волк, волк, давай вместе жить. «Давай», — говорит волк, — «вместе веселее. Пойдем ко мне в логово». Только они задремали, услышали шорох, а это мимо пробегала лягушка-квакушка. Уа, уа, уа. Собака начала лаять: «Вау, вау, вау, вау!» А волк испугался: «Тише, тише, ты что? Медведь услышит, придет и не поздоровится нам». Ну и ну, думает собака, и этот друг трусливым оказался. Пойду я тогда себе медведя в друзья брать. Он, наверное, никого не боится. Медведь, медведь, давай дружить и вместе жить. «Давай», — отвечает медведь, — «пойдем ко мне в берлогу, там сладко спится». Только они зашли к медведю в берлогу, как услышали какой-то шорох. А это бежал мимо ежик. Собака начала лаять: «Вау, вау, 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 вау!» А медведь испугался: «Тише, тише, ты что? Человек услышит, придет, ох и не поздоровится нам». Ну и ну, думает собачка, и этот трус оказался. Эх, ну что же делать? Пойду я к человеку. Человек, наверное, никого не боится. Пошла собачка искать человека. Пришла к человеку и говорит: Человек, человек, давай дружить и вместе жить. Человек согласился, погладил собачку, построил ей будку новую, красивую и теплую. Собака жила в этой будке и по ночам лаяла, если слышала какой-то шорох. Человек ее за это не ругал, а только ласкал, хвалил да кормил. С тех пор так и живут человек и собака вместе.